Здравствуйте, уважаемые слушающие и смотрящие. Снова мы с вами, как всегда, занимаемся тем, что слушаем интересности всякие. И сегодня у нас особая интересность, а точнее ЦАПа-усилитель такого внушительного размера, модель XDuo XD05 Pro. В данном случае слушал его в версии Saber. Так, сейчас включу. Да, надо переключить его, да, потому что он на батарее стоит. Ну ладно, то есть не суть, то время теряется. В общем-то, слушал его в версии Saber. И что сказать? Есть у него, разумеется, еще и версия в режиме АКМ. Да, я ее тоже слушал. И про нее в конце обзора я тоже расскажу по звуку, чтобы было так честно. Так, настройки. Ну ладно, это потом поменяем. Сразу же кратко по устройству пройдем. Стоит оно 87 тысяч. Так, аккумулятор на 13 тысяч миллиампер. Это да. И мощность, люди, мощность. В режиме турбо, который вот здесь у него есть, такая кнопочка. Я вот тут нажал. Так, баланс, Bluetooth, коаксиал, оптика, S, USB. Да. Ладно, не суть. Турбо он выдает при сопротивлении 300 Ом почти 1 Ватт. Там 930, что ли, милливатт. Поэтому, конечно, машина очень мощная. И еще, как я говорил, усилители можно, ЦАПы можно менять. Соответственно, вот здесь вот отвинчивается до винтика, люк открывается, и здесь меняется, кстати, усилитель. А вот здесь отвинчиваете, и здесь меняется ЦАП. Как говорил, есть еще ROHM, АКМ. Ну вот я слушал только АКМ и Saber. Это еще, повторюсь, версия на Saber. Поэтому Saber. Да. Так, что еще пропустил? Ничего вроде бы не пропустил. Да, слушал, разумеется, на синтезаторах 600 с разъема 4.4. Очень устройство понравилось. То есть оно очень часто фигурирует у наших покупателей. И, в общем-то, это не зря. Заслуженно, однозначно. Ну, поехали. Комментариев полно, а потому вперед, берем быка за рога. Да, почти при. Mazda Blue and Green. Контрабас солидно, но не огромен. Как ожидаешь от такого размера устройства. Да, такой берешь руки, ну, думаешь, здесь по басу так. Хотя бас здесь, в общем-то, весьма солидный. Так, труба настоящая, металлическая, звонкая. Да, это, в общем-то, посередине. Ну, посередине там есть одна особенность, про которую я дальше, конечно же, расскажу. Щеточки с деталями, но несколько глубже в цене. Такая приятная подача. Да, это очевидный факт, и дальше это будет тоже проскакивать. Фортепиано на аккомпанементе, но очень самостоятельное, да, и невзрачным его не назовешь. Да, то есть и проигрыш, который индивидуальный, там соло проигрыш на этом треке есть, он тоже, разумеется, отзвучал очень богато. Дальше саксофон. Саксофон достаточно агрессивен, не вечерен, ну, нет в нем такого вечерности, да, ощущения. Но как-то больше тонкости ожидал. Да, амплитуда хороша и тембр узнаваем, но, опять же, ожидал несколько больше. Майкл Джексон, Билли Джин. Малый барабан, сухо, упруго. Отлично. Высокие не ярчат и звучат несколько крупными семенами. Да, шейкер, вот такое ощущение, что в нем такие более крупные семена. Так, ну да, как-то так. Низкочастотное вступление, артикулировано и упруго. Отлично. Голос Майкла богато, с юношеским задором, но ярким голос не назову. Да, вот такая особенность вот на всех мужских голосах это будет везде присутствовать. То, что голос достаточно богат, но вот не ярок. Не ярок, ну такая, да, особенность есть. Так,
Восприятие очень приятное, да, разумеется, никакого свиста, никаких сибилянтов, разумеется. Deep Purple, дым над водой. Гитара наступления с хорошим, богатым ревом. Чувствуется, кстати, запас по разрешению. Это очень хорошо. Да, бас-гитара отлично, очень структурно и тяжесть есть. Да, бас-гитара великолепно. Малый барабан и сухо, и упруго. Отлично. Голос, как и у Майкла, не ярок, но слушается богато. Опять же, интересная реализация вокала. Тарелочки несколько скромнят. Это хорошая, опять же, интерпретация. Бочка на финале с тяжестью, но, честно говоря, думал, будет массивней. Даже странно при такой бас-гитаре. Да, бас-гитара прям очень хороша. Дальше Бах. Концерт для скрипок с клавесином. Аккомпанирующие скрипки, не могу сказать, что ярко, но детали есть, опять же, заметьте, как на глазах. И, разумеется, никакого крика. То же самое скажу и про солирующие. Да, она богаче, но вот не могу ее яркой назвать. Это может быть и хорошо, но кому-то и холодка, да, может и яркой струны может и не хватить. Высокие в виде клавесина, без тонких звуков. Ну, в общем-то, что-то такого я уже ожидал. Да, высоким что-то такого, в общем-то, будет и дальше. Металлика, Интерсенен. Низкочастотное вступление с хорошим структурным массивом. Да, но если кому-то хочется, чтобы усилитель вбивал воздух в ухо, такой инфра, все-таки данный звук, данное устройство не дает. Да, это тоже правда. Так, не тот случай, да, пишу. Но идет гармонично. Рев гитар великолепен. Ну, это, в общем-то, еще на Deep Purple отмечал. Отлично чувствуется, что есть, опять же, запас по разрешению. И злая эмоция, да, на гитарах однозначно проскакивает. Голос уже ожидаемо с тонкостями, но не ярок. И в целом диалог и ухмылка хорошо, да, вот так скажу, хорошо. Тарелочки здесь, наверное, как надо. Они активны, но лишнего себе не позволяют от слова совсем. Очень корректно задемпфированы. Massive Attack Protection. А вот здесь интересно. Слышно, что низ упруг, массивен, но в самый инфрадиапазон не идет. Вот какая-то отсечка. Вот может быть это мне на Deep Purple, на бочке, которая на финале, вот я ожидал все-таки тяжелее будет. И здесь вот ощущалось это, то что вот в инфра не идет. Вот прям в самый глубокий низ, который близко к инфра, он не идет данный ЦАП. Ну дальше. Так, диапазон не идет. Вот как будто такая, да, отсечка. Женский голос, кстати, богаче и интереснее мужских. Точно богаче и ярче. Но, конечно, не криклив. И это хорошо. Красивая, да, подача. Высокий, строго на подыгрыше. И скажу, честно говоря, даже такая отдаленность, да, в звуке у них там есть. Это есть. Извините за техническую паузу. Работа. Пока еще работаем. Да, хотя уже прям домой. И это хорошо. Ладно, оставим радостное слово «дом» и перейдем к серьезным вещам. И что может быть серьезнее Грига? Григ. Вступление. В пещере Горного Короля, да, Григ в пещере. Вступление, наверное, строго в паритете. Духовые струнные, не могу сказать, что они, ну, один из компонентов доминирует над другим. По сцене очень хорошо слышно, что это все-таки концертный зал. Вот абсолютно точно нет ощущения, что это огромная пещера или ущелье там, и так далее. Слышно, что это концертный зал. Это может быть кому-то и понравится больше, кому-то и меньше. Но, надо сказать, мне все-таки пещера немного больше нравится. Так, да, все же мне, да, пещера несколько больше нравится. Так пишу. Высокие частоты в виде того, как оркестранты там шелестят, там что-то поскрипывают, там задевают. Это какие-то отзвуки. То есть я просто слышал, разумеется, много раз этот трек, и поэтому знаю, что это за звуки. Поэтому могу представить, но если не слышать до этого,
то, что это из себя представляет, то, в общем-то, и непонятно, что это такое. Да, все-таки высокие частоты достаточно скромны. Так, пицциката. Настоящий звонкий щелчок. Вообще отлично. Здесь вообще никаких комментариев больше. Кульминация. Под сенью литавр. Это хорошо. Отдельные инструменты тоже не потерялись. Ну, как писал, какого-то яркого холодка все-таки несколько не хватило. Наверное, придираюсь. Но вот что-то такое, да, услышал. Хотя, конечно, когда кажется, креститься надо. Но в целом очень хорошо. Очень хорошо. И теперь, ну давайте заключение дам, а потом сразу заключение по КМ, которое я себе когда-то записал. Так, по низким частотам. По низким частотам, в общем-то, очень хорошо все реализовано. То есть он неструктурный. Вот бас-гитара отлично, контрабас отлично, Майкл Джексон вступление замечательно. Единственное, бочка на Deep Purple на финале, вот все-таки не было она с такой уж прям вот инфратяжестью, да. И на Massive Attack вот этот электронный синтетический низ, все-таки слышно, что вот в инфра он не идет. Посередине гитары с ревом, эмоционально отлично. Голоса не ярко, но с деталями. Вот такое интересное определение. В данном случае при прослушивании напрашивается. Но в целом, то есть это вряд ли отрицательный комментарий, вот так скажу. По высоким скромнит. Скромнит, либо отодвигает их поглубже, либо делает высокие как-то не более несколько крупными. Такой, ну, не совсем высокий звук, да, получается, когда вот шейкер там с какими-то крупными семенами, он как-то уже не совсем может быть высокий звук, но тем не менее. И теперь сразу же по АКМ, если слушать его с ЦАПом АКМ, который вот сюда вот вставляется. По низким. Да, более массивен, но более рыхл. Соответственно, структура слышна меньше по низким. То есть на той же бас-гитаре, это и на контрабасе слышно, ну, в принципе, везде. Середина. Середина гитары однозначно скромнее на КМ. Как-то они темнее звучат, хотя вокалы, скрипки очень даже неплохо, и труба тоже металлическая. И что вот прям ярко отличие, по высоким АКМ гораздо богаче и глубже. То есть если здесь он определенно скромнит, то КМ точно не скромнит, но и не острит. То есть в сибилянт это не превращается, но маракас, клавесин, щеточки, все это, конечно же, насыщенней. Ну вот такой обзор. Двойной, ну, частично двойной, но тем не менее. То есть там, что я все-таки услышал, я в тетрадь записал, поэтому могу прокомментировать, как он звучит на АКМ. Ладно, всем до свидания, до новых встреч. Будет Новый год, потом весна, пропустим мартовские всякие слякоти. Будет тут весна, и вообще, надо сказать, в этом году осень нас побаловала. Так что я думаю, что будет Новый год, а потом сразу же месяц май. Ладно, всем счастливо, до новых встреч, домой, ура!